Всем привет, с вами Дэн, и сегодня я вам покажу в этой части, как сделать камин в Майнкрафте. Вот такой вот камин у нас получается, выключается. И давайте покажу, как его сделать. Нам нужен будет огниво, липкий поршень, адский камень, любой блок. Так, я не помню, что это у нас, раздатчик, красная пыль и рычаг. Все. Давайте приступим. Так, так поставил. Точнее, не то. Делаем вот так. Блоки наши, между ними расстояние 2 блока. Выкапываем вниз. Внизу вот так вот. Ставим липкие поршни. Потом адский камень. И на адский камень у нас раздатчики. Все. Здесь у нас готов спереди. Закрываем все это. Теперь идем сзади. Ставим вот так вот камни. Точнее, вот так вот. Так, да. Берем красную пыль. Ставим его вот так. Вот так. Вот так. Все. Считай, готово. Поставим сюда рычаг. И теперь нам понадобится много огнива, то есть зажигалки. Давайте я их сразу себе больше наделаю. Надо в каждую в раздатчике квадратик засунуть зажигалку эту. Ставим следующую. Так. Все. Считаю, вот и готов наш камин. Давайте посмотрим. Да, мы сделали свой камин. Так. Я здесь сделал по-другому. И если кто хочет, может для красоты сделать так. Сейчас я покажу. Ну, это кто захочет. Вот так вот сделать. Все. И красиво, и удобно. Что ж, с вами был Дэн. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Всем пока.